Доброго дня. Вопрос по нашим конструкциям, по коробу. Сейчас в модели вот можно увидеть, как у нас расположен камин. И давайте выделим то, с чем мы сейчас работаем. Вот, то есть то, что выполнено синим, у нас уже готов и собран короб трубы. Крепится он, получается, у нас сейчас по проекту конструктора в торец. Когда мы сейчас консультировались с нашими другими конструкторами, есть подозрение, что вес слишком большой для того, чтобы крепить его в торец на саморезы. То есть просто вот так вот на весу, даже если мы делаем вот здесь вот такое усиление и все вот здесь закрепляем и крепим этот короб, недостаточно будет, то есть он на саморезах, конструкция будет повреждена. Так как у нас конструкция идет вот так вот вниз, и здесь вот специально выполнены две сваи под камин, которые собирают дополнительно нагрузку, то есть вот этот мост, и здесь усиленные балки внизу, так же, как и в этой части, да, это все было предусмотрено под камин, чтобы на него пришла опора. Предложение следующее. Из ЛСТК, из того же материала, выполнить следующий элемент, состоящий из не одной, а из двух частей. Вот эта часть и вот эта часть для простоты сборки, не единый. Вот. Опереть таким образом, то есть у нас остается вот здесь вот эта ниша, куда мы установим камин, куда мы поставим камин, и где останется еще пространство для воздушной топки. То есть вот это мы все обшиваем потом красиво. Но по факту мы приводим нагрузку вот так следующим образом. То есть здесь мы опираем ее ровно половину. Вот таким образом, да, если нужно, делаем здесь еще вот такой вот мостик. Вот так вот добавляем, да, переводим сюда нагрузку и повели вниз. В этом случае у нас опирание на заднюю панель, которая должна быть максимально усилена, и вот на вот эту грань, которая должна передавать нагрузки. В итоге у нас вот так сюда. То есть в эту и в эту точку. Таким образом распределяется. Это не отменяет крепление в конструкции боковые, то есть все прокручивается на саморезы, но предложение в том, чтобы основную нагрузку свести и собрать вот здесь за счет нового элемента эластика. Вот это. Таким образом, предложение заниматься сейчас вентиляционной частью, да, обсудить момент, так как мы пока не нагружаем песок, не засыпаем, не обшиваем, установить верхнюю часть, здесь распереть на леса, внизу поставить леса на перекрытие, опереть ее на леса, начать вот это крепление и параллельно на заводе заказать вот эту часть. Приезжает, снизу собираем, убираем леса и опираем и ставим вот так вот. То есть вот такая последовательность, такое предложение. Пожалуйста, ваши комментарии или другие варианты. Что еще важно выделить? Что еще важно выделить, простите? Вот это вот, вот это вот ЛСТК, это не напрасная работа. Это у нас пойдет часть декоративного короба камина под размер, под дизайн, который будет обшиваться. То есть так или иначе все равно выполненный каркас, который у нас должен быть сделан. Вот, мы с вами немножко перепутали. То есть вот это вот по-хорошему нужно ставить было в конце, выполнив сначала камин. Но так как мы пошли сзади, будем делать вот таким образом. Еще раз ставим вот эту часть на леса, распираем на перекрытие пол второго этажа. Там все крепим, усиливаем и заказываем вот этот размер. Жду ваших комментариев.